Снимай. Маленькую. Ну нафига. А вот теперь начинается. Теперь валить. Да не надо. Так тебе и надо. У меня бутылка загорелась. Приваживаем к бутылке, спокойно. Вот так. Опа. Интересно. Дыма. Ты смотри, приваживаем к берегу. Рисуй. Ебо. Чем не коснись, оно сгорит. Нет, вот, видишь, это кроссовок начал. Молодец, он палочку. Фотка загорелась. Молодец. Ты сам чуть не загорелся. Ты чё? Не касайся арматуры. Ладно, пусть лежит еще в углях. Я потом буду идти. И будет кайф. Конец арматуры. Затемнение. Затемнение. Давай, Саш, собирайся. А тут хрен что видно. Мне нравится, Саша, собирайся. Скажи, 5 минут, вот, 3 стоят. Кружка, сосиски, кружка. Забрать трудно. Да, точно. Нас не девочки поздравляли с годом. Похуй. Какие? Мои однокурсницы. М. Я сделала что-то на это, на Локтионова. Это такие Всем девчонки, пока. Саша, я такая,